Конфетки, налетайте, детки.
утро зимнее, воздух спир, подыши мельной, снег от неба чуть-чуть подсиненный и слегка накрахмален луной. Утро тянется, утро нежится, тишь рассветная хороша, лес застывший, объятый свежестью, просыпается не спеша. Тот, кого это синь тревожила, то морозный настой глотал, стал, как в сказке, годами моложе, человечнее к жизни стал. Ничего нет желаний и зримее этой русской картины простой. Утро раннее, утро зимнее. Не спеши уходить, постой. Браво! Последние 45 лет отпуск провожу только зимой, беру отпуск. И да, на эту тему одно стихотворение. Настоен горный воздух хвои, пропущен через фильтр снегов. Здесь думать нечего о хворе, о мелких каверзах врагов. Здесь нараспашку держат души, не любит прошлое копать. Умеют петь, гитару слушать и не привыкли выступать. Нет зависти к чужим заслугам, да и своих не признают. Умеет пошутить над другом, создать доверчивый уют, поговорить о стиле новом при прохождении лыжных трасс. Не столь упрямы и суровы, когда судьбой своей влекомы уходят женщины от нас. Сюда бы одержимость гоя, чтоб рисовал он шум шагов и воздух, что настоен хвои, пропущен через фильтр снегов. А осветление военной пули мне всего с небольшим 7 лет. И для наших девчат караулы я не понял, а шпингали. Не хватало, ребят, хоть тут что-то. Ни у нас, ни в деревнях окрест. Все равно не входил я в расчеты даже самых невидных невест. На штанах симметрично заплаты, стрижен наголо, ростом мал. Не вздыхали по мне девчата, и, конечно, никто не страдал. Если было чего хорошего, да и то не во мне, а со мной, эта старенькая гармошка, мне подаренная войной, стал учиться нескладно, робко, подбирая мотив на слух, появилась в руках сноровка, по деревне пронесся слух, мол, играет, а вечером просит, тетя Вер, отпусти жениха. Мать подушка, иду я с серебряной бросикой, я на бревна сажусь смолистый и серьезный, не по годам. Очень важно, как все гармонисты, пробегаю сперва по ладам и играю без остановочки, начинаю еще и еще. За страданием идет коробушка с ситцем, бархатом и борщой. То девица выйдет на реченьку посмотреть, не идет ли дружок, и танцует до боли в печени небольшой деревенский кружок. И выходит, на самом деле, тем, кто старше меня, не в пример, на деревне я самый первый уважаемый кавалер. И теперь, когда слушаю шазы я, их музыку как огонь, вспоминается явственно, сразу же, бревна, вечер, деревня, гармонь. Провожает до дома с тайкой. Тетя Вер, принимай жениха. Эх, гармонь моя, хромка старенькая, разукрашенная. Браво! Браво!